С основным докладом по итогам деятельности министерства на заседании выступил Дмитрий Кава. Он отметил, что благодаря консолидированной работе всех силовых структур оперативная обстановка в регионе остается стабильной и контролируемой. За отчетный период, по словам министра, в республике нейтрализировано 15 членов и пособников НВФ, 2 из которых ликвидировано при вооруженном нападении на сотрудников правоохранительных органов. Если мы обратимся к статистике, то, несмотря на ежедневную регистрацию преступлений различного вида, Республика Ингушетия продолжает оставаться менее криминогенной территорией по отношению к другим субъектам Российской Федерации. Так, на 100 тысяч населения в среднем совершается 184 преступления. Справочно, в среднем показатель по России 703 преступления, по СКФО 374. И это свидетельствует о том, что принимаемые меры по укреплению правопорядка, повышению защищенности граждан и общества позволили в отчетном периоде обеспечить контроль над оперативной обстановкой. Продолжает сохраняться тенденция по улучшению ряда показателей, характеризующих криминогенную ситуацию в республике. Сократилось как общее количество зарегистрированных преступлений, так и тяжких и особо тяжких ее составов. По многим позициям, если сравнивать с первым кварталом текущего года, во втором квартале удалось добиться положительной динамики. Имеется положительная динамика работы следственного подразделения МВД России. Из 728 уголовных дел, имеющихся в производстве, окончено 136. Из них направлено в суд с обвинительным заключением 135, что на 26 уголовных дел больше. К сожалению, предпринятыми мерами не удалось сократить число приостановленных дел за неуставлением лица. Эта цифра значительно превышает аналогичный период прошлого года. Также на заседании выступил начальник МВД России по СКФО Сергей Бачурин, который отметил высокую профилактическую работу республиканского МВД. По основным направлениям, которые считаются основными, которые влияют на правопорядок и безопасность, в первом полугодии республиканское МВД оно достигло положительных результатов. Есть снижение преступности зарегистрировано. Это говорит о том, что меньше стали совершать преступления. Значит, профилактическая работа и та работа с местными органами исполнительной власти организована на хорошем уровне. И этот итог, он и отражается в этих цифрах. Совершено меньше тяжких и особо тяжких преступлений. Это также такой показатель, который говорит о том, что люди чувствуют себя безопаснее, раз преступления этой категории не совершаются. Но есть проблемные вопросы, они всегда есть в любой организации, в любом ведомстве, на которые нужно обращать внимание. Понятно, мы их видим, и над ними будем работать и примем все меры для того, чтобы как можно меньше этих недостатков было в организации работы. Личный состав работоспособен и готов выполнять все задачи, которые стоят перед органами внутренних дел. Ну, в первую очередь, это, наверное, профилактическая работа, которая нацелена на профилактику преступлений террористического и экстремистского характера. Максимально сконцентрировать внимание на гражданах, которые склоняют к совершению преступлений для выезда за пределы Российской Федерации, за пределы республики, профилактическую работу усилить. Вопросы безопасности дорожного движения, которые влияют на жизнь и здоровье наших граждан Республики Ингушетия. Конечно, работа с подрастающим поколением, с несовершеннолетними однозначно нужно учесть. Ну и все вопросы, касаемые принципа неотвратимости наказания. Если преступление допущено, то оно должно быть раскрыто, лица должны быть установлены и понести законное наказание. Несмотря на улучшение показателей в первом полугодии, по мнению главы, в деятельности органов МВД республики еще есть проблемные моменты, над которыми нужно работать. Он считает, что показатели по раскрытию многих видов преступлений остаются неудовлетворительными. Продолжается практика нарушения сроков расследования уголовных дел. Тревожной остается и обстановка на дорогах республики. Есть ряд положительных моментов, хотя на некоторых направлениях, как сейчас озвучил и прокурор республики, начальник ФСБ, где-то мы стоим на месте, но не снижаемся. Это тоже плюс большой. Это раз. Второе, я имею в виду по оценке деятельности. А второе, конечно, мы должны понимать, что в стратегическом плане задачи МВД само по себе, как министр, так и структуры подразделения не могут выполнить. Мы должны совместно их выполнять. Если, в частности, брать, на что я больше делал упор, на дорожно-транспортные происшествия, к счастью. Почему? Потому что буквально там 7, 8, 10 лет назад мы вообще даже про экономическое преступление, про ДТП вообще не говорим. У нас была одна болезнь, там, теракты, там, и обстрелы и так далее. А сегодня мы говорим про ДТП. И, конечно, мы здесь видим совместно, мы уже там не один раз Дмитрий Богданович обсуждали этот вопрос с новым начальником у ГИБДД. Уже вчера пошла практика уже с воздуха наблюдения за нарушителями.
И уже на земле нам надо совместно поработать. И здесь я сделал упор. Почему? Потому что это такое наиболее волнующая на сегодняшний день тема для населения. И, конечно, как сказал Сергей Викторович, это все-таки та тема, как неотвратимость наказания. Первая часть заседания расширенной коллегии завершилась церемонией награждения за достигнутые успехи в оперативно-служебной деятельности по охране общественного порядка и обеспечению общественной безопасности. А сам Юнусбек Евкуров был награжден орденом Российского совета ветеранов органов внутренних дел. Зарема Ивлоева, Хусейн Гагиев, Юсуп Ханиев. Новости 24.